едем по военной Сухумской дороге, которая вообще-то идет до Донбая. Здесь всего лишь 100 километров из Абхазии до Донбая. Но она военная, и тут нужно получать разрешение, чтобы по ней проехать. Но это очень красиво, мы проедем по ней 30 километров. Мы проехали по военной Сухумской дороге и стали держать путь домой. Хотели остаться в Гагре, но там лил дождь, и мы решили уехать из Абхазии, переночевать на берегу моря уже около Туапсе. Вдоль серпантина вот эта скала, она прям можно видеть, это плиты, как ее земля выталкивала, и какой здесь слоеный пирог. Вот это все слоями можно смотреть. Но Абхазия, конечно, ассоциируется с таким видом. И такая ровная была сады, красивые реки с голубой лазурной водой и заброшенный домик на берегу. Просто сказка. Сказочный вид. Покажу последние красоты Абхазии, которые я засняла, и лошадей, которых я поймала в кадр. До озера Амткел мы пообещали дойти в следующем путешествии по Абхазии. Утром я непременно хотела посидеть у костра и попрощаться с морем. Но в России, в отличие от Абхазии, свободно жечь костры можно только на диких пляжах. Мы выбрали живописный дикий пляж с соснами. Дикий пляж. Даже не дикий пляж, просто... Это русское Черное море. Здесь уже не видны пики гор. Ой, какая колючка, аккуратно ходить надо. Босиком не стоит. Не стоит. Да, такой с копьем такой. Здесь домой такой корень. Подпилить его и сделать основанием столика. Да, он камень обнял. А? У него внутри камень. Да. Прикинь, можем взять. Пляж был полон поломанной древесины, что меня ничуть не смутило. Смущал другой мусор, которого, к сожалению, было очень много. Напомню, что я сортирую мусор уже почти десятилетие, и от меня 0 мусора. Все уходит в переработку, а у меня есть выпуск про то, как правильно это делать. Оставлю ссылочку в описании.
вкусный завтрак, мой любимый костер и согревающее апрельское солнце. Было чудесно. Но любой, даже самый яркий костер имеет свойство догорать. И нам пришло время прощаться с морем и держать путь в сторону дома. Да, погнали. Нет. Поднялись на склон. Это сложно. Уехав от одного побережья, уже совсем скоро, через пару ночей, мы были снова у другой большой воды. Смотровая площадка. Что здесь до берега, ну прям многовато. Сколько здесь? Метров 10 высоты или больше? 15, мне кажется. Метров 15-20. Здесь до берега. И это все длится. Потом такие же скалы. Вот на такой скале мы стоим. Здесь. И вон какая волга. Там где-то островок маленький. Где-то я вижу. Вот. Нет, тоже не вижу. Вон там где-то маленький островок есть. Деревушка вон там. Вон там. Интересное поселение, но напоминает чем-то Карачаево-Черкесию, потому что вон там будет холм, он прям наверху как плата выглядит. Ну и в целом здесь холмы и холмы. Но берег Волги. И мы в Саратовской области. Поселок известный, потому что вон там мыс Степана Разина. Сюда ходят даже экскурсии. Но село достаточно вымирающее. Магазина у них нет. Я про магазин, потому что мы здесь застряли. Мы стоим вторые сутки. Мы сделали кемпинг на берегу, точнее ночь перед приездом в Саратов. Мы рассчитали, что чтобы остаться здесь на скале, на утесе, поспали. А ночью шел дождь, и он размочил всю дорогу, которая здесь просто грунтовая. Ну и мы застряли. Вчера весь день лил дождь, вчера утром мы не выехали. Сегодня к вечеру, да, дождь еще лил и лил ночью. И сегодня к вечеру вроде все должно подсохнуть, и мы, я надеюсь, уедем. Как-то так. Едемся в машине. Весь путь в машине. Застряли. Да, мы застряли на грунтовой дороге из-за дождя, и было достаточно скучно. Красоты природы, конечно же, нас развеселили, и особенно развеселили вот эти вот сурки, которых в этой области было очень-очень много.
Привет. Привет. Чё не пищишь? Привет, что-то. Наблюдаем. Ну, выдра какая-то. Сурок. Съел. И сил на жопку. Нет. Да какой тут даже, ну да, что ну, до этого вот мы стояли, он даже расслабился, лег, потом съел. Ну, нас видно, конечно. Ну, явно видно. Такой пушистый. Просто крыску можно наводить. Бегать как жирная собака. Там сзади красивый пейзаж, что там такой крутой.